Если ты ищешь быстрые переключатели с хорошим звуком, то это однозначно они. Стандартный линейный переключатель. СТМ с дополнительными стенками стабильности. Материал полиацеталь. Верхняя крышка – поликарбонат. Нижняя – полиамид. Из особенностей данного переключателя можно выделить сочетание быстродействия и неплохое звучание. Направляющие классические. Расположены в нижнем хаузинге. Смазка хорошо раскроет сочетание таких материалов. Смазываем направляющие нижней крышки. СТМ смазываем по бокам и спереди. А также направляющие верхней крышки, если хотим приглушенный звук при отжатии. Ход срабатывания составляет 1,8 мм. Полный ход стема 4 мм. Пружина 21 мм. Сила нажатия около 44 грамм. Свечи трехпиновые. Подсветка стандартная без усиления. Итак, свечи с завода не смазаны. Тайпинг будет на легендарной iJazz на толстых ПБТ кейкапах. Приятного прослушивания!